А ну-ка давайте, пацаны, вместе что-нибудь споем. Давай. Давай. Начинай, запивай. Доброго вечера, мы из Украины. Ну, как-то банальненько. Ну, привет. Привет. Как дела? Чем занимаетесь? Чем занимаюсь? Ну, сейчас вот с вами разговариваю. А по жизни вообще чем увлекаетесь? Увлекаюсь музыкой, увлекался. Сейчас войну воюю. Вот с вами воюю. А ты в шахматы играешь или нет? Уже очень давно не играл, но скажу тебе честно, мне нравилось играть в шахматы. Не могу сказать, что я был очень силен в этом. Ну, мне было интересно. На первый взгляд довольно эрудированный человек стоит. Первый взгляд, может быть, ошибочным. Вы, вы говорите, вы сейчас воюете? Ну, я военный, да. Ну, вы говорите, сейчас, а, с нами, типа. С вами, конечно, с Украиной, в смысле, безусловно. В смысле с нами? Так мы не с Украины. Вы же скажете, что вы из Киева. Нет, мы пару фраз выучили украинских, и типа, угораем. А, а вы откуда? Ну, с, Крас... с Краснодара. А с какой целью вы так делаете? Я не знаю, по приколу. Ну, подъебываем сверху. Ну, кстати говоря, кстати говоря, у вас очень неплохо по-украински получается. Я должен сказать, что я поверил. Поляница. Нет, это плохо, это не получается. Поляница. Поляница. Укра... Укра нет, пацаны, укра не, не, не получается. Я знаю, как это должно звучать. Я да, хорошо у тебя было, укрозализница. Не, ну, нет, плохо. Я знаю, как это должно звучать. Ну, как-то типа укра -залезни залезница. Во, укра -залезница. Вот, вот так близко. Вот так близко, да. Я, сам не, да. я сам это не произнесу, но вот ты сказал очень недалеко от того, как это. А мы... Вы сейчас на каком участке фронта воюете? Я же сказал, Белгород. Это генштаб какой-то, да? Ну, какой? Генштаб yeah. в Москве у нас, пацаны, вы что? Ну, не генштаб, да. а это Белгород. управляющий округом, как бы Управляющий округом. Пацаны, вам сколько лет управляющий округом? Я не знаю, какой-то капитан бригады или. Капитан, капитан, да. Капитан дальнего дальнего плавания, капитан, да. Управляющий, я не знаю, как его называют. Вы в армии служили? Нет. Почему? Это нас родители отмазали. Кор... Да, мы купили призыва нет, ебать, и заебись какую. Коррупционеры. Да, да ну как. А что, мы в Грузию уедем, будем блесить в Грузии. А вы грузины? Я из Грузии. Ну, ты грузин? Я грузин. Он э, пакистанец. Пакистанец? Да, у меня мама Пакистан. Ну, понятно, а у меня мама космонавт. Не, реально мама Пакистанка, отец русский, типа. Не Никто не совершенен, понимаю. А что это плохо, типа? Да, это просто факт. Я говорю, никто не совершенен, вот и все. Пакистанцы плохие люди. Русские плохие люди. Даже вы не Русские плохие люди. Русские. Ну конечно, мы же ведем войну с э, народом, который называли братским. Разве мы хорошие? Плохие. Плохим человеком, плохим человеком тоже быть не страшно. Нужно просто это осознавать. Надо просто это осознавать. Надо просто понимать, э, что ты плохой человек и не нужно казаться хорошим. Хорошие люди, Нет, это... Хорошие люди пацаны, это самые опасные люди. Потому что человек, которого ты считаешь хорошим, может завтра вдруг э, нож тебе в су, спину всунуть. А плохой ты всегда знаешь, что он плохой. Так а разве ну, братский народ станет в один момент просто дамбить э, Донбасс, ребят, ну? Донбасс. Людей, людей Донбасс? Донбить да, Донбас? Да. Дон, ты серьезно в это веришь? Ты серьезно в это веришь? А что, украинцы, типа, не бомбили Донбасс? Э, скажи мне, вот э, советский народ в 1943 году э, домбил э, Сталинград. Mm -hmm. Сталинград? Ну, Волгоград сейчас он называется. Киев, Харьков. Не, ну, Сталин... Сталин... Ну, когда когда там были немцы, советская армия бомбила эти города? Конечно, да. Ну, по-моему, Сталин. А, Сталинград был оккупирован. Ну, оккупирован он нет, но немцы там были. Но они вошли, да. ну, типа. И Сталинград вот советская и... армия обстреливала Сталинград. М -м да. Какие могут быть претензии к украинцам, которые обстреливали да. Донбасс, а -а -а. где вошла наша армия? А вы воюете, типа, ну, вас призвали или. Ну, Я сашки... кадровый офицер. Причем здесь? У меня выбора нет. Я присягу при... принимал. Ну, вообще не хотели, не хотели бы, да, быть замешанными. Конечно, нет. Земли. Воевать против своего народа я бы не хотел. Я украинец этнический. Вы были я этнический украинец. Кстати, что так я знаю, что много офицеров русских это этнические украинцы. Ну типа. 75. Достаточно. 75 процентов высшего офицерского состава в нашей армии это этнические украинцы. Просто многие об этом забыли, а я нет. Это реально так, кстати из Кто они... Ты понимал? У меня, короче, э, короче, дядька служит в ты говорит, да? Да. На, под... а... на подводной лодке. Короче, он служит, и он какой-то типа капрал, аля и вот. Ну, типа он тоже. Капрал это не офицер, но не важно. Не, ну, то... ну у него тоже какое-то звание есть. Да? Суть тоже в том, был. что в советские времена. Э... Почти 80% сержантского и младшего командирского состава советской армии были украинцы. Процентов 60 офицерского состава советской армии были украинцы. И сейчас в нашей, в российской армии такое соотношение осталось. Но эти люди забыли, что они украинцы. А я не забыл. Они стали русскими, а я русским не стал но вы не знаете украинский язык, кстати. Знаю. Да? Ты знаешь грузинский язык? <къем> Знаю. Как твоя страна <къем> называется на твоем родном языке? Блин, забыл. <свят> Этот. Э... она называется. <къем> да, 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 да. Блин, просто реально вылетело. Я бы сказал просто ну, там буквально час назад. Я знаю свой язык. И знаю язык своей матери, которая мне пила в детстве песни на этом языке. Я его знаю. Я не могу сказать, что его знаю хорошо, как бы надо было бы знать. Но знаю, могу свободно на нем говорить. Слово «Поляныця» и «Укрзалезныця» я выговариваю четко, как выговаривают его украинцы. И если бы меня закинули э, разведчиком туда, я бы... Э, Сошел за своего, но я этого не хочу. А где вы сейчас э, находитесь? В Белгороде. А. Это на границе с Украиной. Да, мы знаем. У меня сестра в Краснодаре, там, где вы сказали, что вы находитесь. Она тоже украинка, но она забыла, что она украинка. Она очень любит Путин. Вы не любите Путина? Нет. Этот человек начал войну против моего народа. Кстати, против твоего тоже. Против Грузии, Уразин. Да. да. Ну, это правда. От нее никуда не Абхазия, денешься. Абхазия, Южная Осетия. Совершенно верно. Сенвале, горе. Сухоми. А из-за чего Россия ведет такую политику? Потому что это последняя на планете империя, которая пытается силой присоединить к себе чужие земли. Никто сейчас так не делает, никто, уже лет сто. Уже лет это последняя? Это последняя на планете империя, которая пытается присоединить к себе чужие земли. Не думаю, почему-то. Ну, думать... Мне, вы, вы, вы точно, типа... Русский офицер. Я российский офицер. Российский офицер. Меня да. не русский, я еще раз повторяю. И мне не нравится то, что делает Россия. Я думаю, что чувак, это правда. Почему то Ну, типа, такое может быть как исключение, знаешь? Ну вообще да. А, не ну, знаете много таких вообще, как вы, которые, ну типа. Много ли а... людей, которые придерживаются такого же мнения, как и вы. Очень мало. А из я могу объяснить, почему так. Почти вся моя родня находится на территории Украины. Моя мама, которая переживает уже вторую войну, вторую, ей 86 лет. Она живет в Харькове, который мы бомбим каждый день. Как ты считаешь? Как я должен к этому относиться? А кто-то еще из офицерского состава знает тут вашу ситуацию? Да, знают пару человек, которым я могу доверять, такие же как я. Это ужасно. Но это правда.